Здравствуйте! В эфире общественного независимого телевидения программа «Горячий гость». И я рада приветствовать в нашей студии Анатолия Степановича Гриценко, лидера партии «Громадянская оппозиция». Здравствуйте, Анатолий Степанович! Приветствую вас! Ну что, Анатолий Степанович, спеленали народ украинский? Два года Майдану. И что мы имеем? Как всегда, кто воспользовался плодами героизма украинского народа? У вас настроение на сон грядущий, так что пригвоздить и убить инициативу не получится со мной. Потому что на самом деле так думали перед Майданом. Если мы с вами честно разговаривали где-то так за месяц до начала этих бурных событий и спросили сами себя, миллионы людей выйдут против Януковича и его своры, которая такая бронзовая сидела, сказали бы нет, правда? Вышли. Но вышли. Снесли. При том, что вожди, которые стояли на Майдане, они сейчас сидят в властных кабинетах. Они говорили стоять, не провокувать, мирный наступ и так далее. Более того, подписали с Януковичем соглашение, что он еще год будет сидеть в своем офисе на Банковой. Народ покрутил пальцем виска и снес. То есть, я к чему? В сложные моменты, когда на самом деле уже кажется все, уже полное неверие, полная безнадега, и опять зрада, у людей включается защитный механизм, проявляется воля, которую, наверное, они сами даже в мирное время не чувствуют. Так я ж не о людях. Так вот, а теперь идем дальше. А, тех, кто а, теперь, а теперь идем дальше. Значит, Янукович думал править лет 20, судя по масштабу богатств, то, что он себе строил, и так далее, где он сейчас идеи его свора. Те, кто пришли сейчас, к большому сожалению, я тут с вами соглашусь, чем они принципиально отличаются от команды Януковича. Скорее всего, только тем, что так бегло говорят на английском языке. Все остальное очень похоже. Но именно их беглость разговора на английском языке открывает их несостоятельность. Вы посмотрите, те, кто э, готов был помогать нам, сегодня отказываются и говорят, пропеныть, быть ласка. Право. Но я отношусь к людям, которые не перечисляют причины, почему трудно, ищут пути, как выйти из этой ситуации. Выход есть. На самом деле он там, где вход вот теоретически можно допустить, в это не очень верю, но э, нужно дать шанс Петру Алексеевичу Порошенко, который президент и гарант, в ситуации, когда премьер-министр имеет нулевой уровень поддержки, когда 70% населения требует отставки правительства, когда премьер по существу превратился вот того, знаете, за двумя зайцами Голохвастов, просто шлепать языком и никакого дела. Он имеет возможность сейчас поправить ситуацию, отправить его в отставку. Но ведь казалось на предыдущих двух неделях, что именно это и случится, однако и... Первое, давайте подождем. Я не исключаю, что такое будет, хотя вероятность на самом деле небольшая, потому что тот же Петр Алексеевич понимает, отправить Яценюка в отставку этого мало. Это будет сигнал обществу только о том, что он сводит с ним счеты. А если в пакете с Яценюком Петр Алексеевич отправит Шокина, своего ставленника, в отставку, которого также не воспринимает общество, если он добьется, чтобы его ближайший друг, бизнес-партнер и кошелек Каноненко положил мандат и пошел под суд, вот тогда будет такой сигнал «да». Такие они встрепенулись. Неважно, они сами встрепенутся. Или это Байден, или это МВФ, или кто-то еще скажет. Ребята, когда вы воруете украинские деньги, это подло, это нарушение закона, но это украинские деньги. Когда вы начинаете воровать деньги налогоплательщиков других стран, то тут вы получите уже по рукам или, извините, по мозгам. Пускай так пошлют любой сигнал. Если этого не произойдет, то тогда означает, что это все по существу тоже одна шайка, которая хочет дальше, эксплуатируя вот те идеалы и вообще-то устремления Майдана, продолжать делать то, что делал Виктор Федорович, только говоря при этом английским языком и рассказывая сказки еще Западу набирая долгов, втягивая в страну еще больше проблемы потом после них и так далее. Тогда можно предположить, что в народе опять включится защитный механизм, и воно здесь бабахнет. Да? Единственное, что я хотел бы, чтобы они, если бы они слышали, конечно, учли отличие. Вот, революция достоинства, это на самом деле было спокойно, гордо, уверенно, где-то вас... беззащитно, но твердо. Сейчас ситуация другая. Через зону Ато, как они ее называют, прошло уже больше 200 тысяч человек. Эти люди имеют очень низкий порог чувствительности к насилию. Они видели смерть, видели раненых, видели убитых, они видели страдания. И когда они возвращаются домой и ставят себе вопрос, а вообще, что поменялось? А какой стала страна? А стоит ли такую страну защищать? И более того, будем откровенны, Цифры точных никто не знает, но порядка полутора-двух миллионов единиц оружия, которые не ученые, находятся на руках. Кто и как его использует, может быть большой проблемой для этой власти. Поэтому я хотел бы, чтобы она, если не из-за осознания первого варианта, хотя бы из чувства самосохранения, стала скажем так, в рамки закона, вошла в берега и попробовала сделать хотя бы половину из обещанного. Ну вот смотрите, Анатолий Степанович, эволю и как эволюционируют они. Они имели шанс войти в историю вместе с революцией гидности. На, на данном этапе вы говорите, что инстинкт самосохранения должен у них взыграть. Но складывается такое впечатление, что э, они вообще не видят, что делается здесь, в стране, с людьми. А дальше уже некуда. Та же самая война, э, те же самые госзаказы, промышленность должна была бы работать. Я могу продолжить ваш логический ряд и довести ситуацию до той точки, когда уже их нужно сажать. И на самом деле многих есть за что. И открою секрет, я в прокуратуре дал показания на 11 высших должностных лиц и указал, кого и за что нужно привлечь к ответственности, к уголовной. Я свою часть пути как гражданин прошел даже в таком виде. При том, что моя этика э, просто человека, офицера э, такова. Я вначале говорю прямо в глаза. В частности, Петру Алексеевичу. И вот вашими словами мы не заваривались, правда, до эфира. Я сказал, вот нужно сделать раз, два, три, четыре, пять и будете памятником. Войдете в историю. А если не будет этого, если вот эти останутся, а вот этих не будет привлечено к ответственности, а дальше вот тут будет так продолжаться, то тогда зачем было становиться президентом? Тогда это просто вляпаться в историю. Вот. Но при этом мы, как страна, должны искать выход. И на самом деле, еще раз хочу повторить, есть вариант спокойный. Вони схаменуться сами. То есть Произойдет переформатирование правительства, балаболы и варье отойдут, варье вернет деньги, кто-то пойдет под суд, придут люди, которые восстановят доверие, тогда страна получит импульс положительный, тогда у людей появится ощущение того, что такую страну нужно защищать, они будут ей гордиться. Если этого не произойдет, то под влиянием внешних факторов, как это было при Кучме, когда давали список тех, которые должны уйти, иначе Получит сам Кучма. Либо под влиянием внутренних факторов, недовольство людей, озлобленность людей. Сейчас же ведь мы не говорим о проблемах, такие как тарифы, да. А их в этом году еще раз хотят поднять, в два раза по отношению к этой уже, э, ну скажем так, практически европейской базе. А зарплаты пенсии, а работает налоговая а система на то, что вообще были рабочие места. Этого нет. А налоговая пен... система, штрафная система. Ну, видите, э, люди, которые сейчас нас. Смотрят, они еще до конца, ну, многие не успели прочитать Нет, налоговые ну, изменения, вот которые их ожидают. давайте мы, ну, налоговые изменения, давайте мы коснемся того, что всем понятно. Всем понятна субсидия, да? Природа субсидий Сейчас непонятно. я скажу об этом. Зачем? Но я хочу. Да. Сейчас я скажу, но налоги с этим связаны. Смотрите, что на самом деле, на самом деле сделал Яценюк с Порошенко и подают это как реформу. Они подняли многократно тарифы. В 2, в 3, в 5, даже в 6 раз в зависимости от вида услуг на газ больше всего. Люди не могут свести концы с концами, поэтому сказали, бедным будем давать субсидии. И таких бедных я ценюк насчитал по итогам прошлого года 15 миллионов. Он объявил публично как успех, что 15 миллионов граждан Украины получают субсидию, то есть помощь от государства. Вопрос первый. Откуда она берется? Вот почему налоговая система. Для того, чтобы ее собрать, забирают у тех, кто берет на себя смелость в сложной ситуации, в условиях войны и кризиса, создавать рабочие места. Его по башке налогами. То есть это малый бизнес? Тот, кто работает, да малый, средний, любой. Тот, кто работает, его увеличили еще налогообложение. Тот, кто уже не работает, пенсионер, и им сказали, где-то до 150 долларов ты получаешь пенсию, а дальше Плюс 15% налог. А завтра скажут 150%. То есть они обложили налогом все. 25 декабря приняли изменение налоговый кодекс. Люди еще об этом не знают. Там предполагается обложить налогом не только э, недвижимость, которой привыкли, то есть здание, например, э, дом или дача, но и строение для сена, для инвентаря, погреб, погребник, извините, но это правда, туалет, Обложить налогом. Дальше... Что в Одессе пойдет? пошли по другому пути. Если в прошлом году облагали налогом квартиры до 120 метров квадратных, то сегодня уже до 60... Это не вопрос Одессы, это в том, что парламент принял, изменение в закон, увеличил планку, можно больше устанавливать налог, да, на местном уровне, но и предмет налогообложения туда включили, повторяю, все, включая туалеты. А дальше больше Деревья, а потом животных и так далее. Сталин это уже это делал. То есть налоговую базу увеличивает. Так вот, эти деньги, которые собирают, десятки миллиардов дополнительно, их же не дают бедным гражданам, которые не могут платить тарифы. Они, уходят Они транзитом природные... переходят куда? Ахметову, Фирташу, Суркису и всем остальным, которые сидят на энерго и газовых, тепло, коммунэнерго и всех этих компаниях. Олигархи счастливы, Потому что на ровном месте, за счет увеличения тарифов, получили гарантированно десятки миллиардов через людей. Опять же, забрав у людей через налоги, через правительственные счета, оформленные как бы на людей, но люди не видели денег, они пошли олигархам. Ну, они а насчет рационального мышления, я никак не могу понять, неужели не понимают, что есть все-таки это дно, до которого можно давить людей? Рациональность мышления состоит в том, это такой, знаете, тупой, но прагматичный э, цинизм. Чем больше людей станут рабами, чем больше людей будут зависеть от государства, ходить в очереди за субсидиями. Вот сейчас их 15 миллионов, когда поднимут два раза тарифы, еще и станет 25 миллионов или 30. Эти люди не могут быть гражданами. У них нет внутренней потребности или смелости озвучивать то, что не нравится власти. Ну, просто ходить на Майданы. Они живут в режиме выживания, они копейки считают, чтобы взвести семейный бюджет. И они... Они потом голосуют за власть, они от нее зависят. То есть таким образом, Яценюк с Порошенко, введя вот эту вот систему повышенных тарифов и вот этих субсидий, которые абсолютно не стимулируют энергосбережение, а только доходы крупного вот этого олигархата, они убивают гражданское общество, они убивают средний класс и по существу строят то, что построил Путин в России. Хотя якобы воюет с Россией. А что Но мы создаем на самом похожа, деле? Да. Это точно не Европейское общество свободных граждан или там вольных ремесленников. Это общество людей, зависимых от власти, категорически против этого. Поэтому это не успех, а катастрофа правительства. Только за одно это уже надо было бы отправить ее в отставку. Я не говорю за инши ласощи, где мы постоянно слышим эти все коррупционные скандалы. То там 110 миллиардов, то там 50 миллиардов. Знаете, люди уже как-то не осознают, что такое миллиард. А на самом деле, миллиард, если сложить вот так вот гривня к гривне, 1 миллиард – это расстояние от Земли до Луны и обратно. Представьте, помножьте на 100. Представляете, какие-то огромнейшие ресурсы. У меня не хватает воображения. Не хватает воображения, а у них хватает наглости и цинизма. Это все воровать. Анатолий Степанович, мы всегда с вами говорим о том, что нет там людей, которые мыслили бы по-государственному. Ну, уже озвучили «Войти в историю и вляпаться в нее». Как, каким образом вы предлагаете это изменить? Я понимаю, что у вас все равно есть наверняка разработанная программа, есть мысли, их необходимо озвучивать, чтобы большее число... Два знало. момента. Я знаю, что нужно делать. Если вы говорите со мной, то работая в правительстве, потом в парламенте, показал, что можно это делать эффективно, не воруя. Никто нету в природе в Украине никого, кто сказал бы, что Гриценко на посту министра или председателя комитета брал или требовал взяток. Хоть не существует таких ну, людей. Поэтому в этом Можно им быть. Не нужны. А вот вторая часть, как сделать так, чтобы эти люди были поддержаны обществом и заняли эти посты, ответа на этот вопрос у меня нет. Я ведь ходил на президентские выборы, был в вашей студии. Без денег. Тогда проголосовали миллион людей за меня. И всем спасибо, в том числе здесь в Одессе и на Одессе. Но Повелись на вот эту однотуровость, когда нагло, цинично сказали, или меня в первом туре, или крови война. Вопрос в том, что люди, мне кажется, должны брать ответственность на себя за свой результат голосования. Потому что вот сейчас и сегодня на встречах и постоянно звонят, мой же телефон доступен для всех, ну колы уже их там, давайте их сносить, давайте третий Майдан, злочин на влада а дальше пошли матерные слова. И причем это начинается через день, буквально после очередных выборов. У меня вопрос. Ну хорошо, допустим, ошиблись, избрали олигарха президентом. Хотя я предупреждал и говорил, чем закончится. Ну допустим, ошиблись. Но через полгода были парламентские выборы. И блок Петра Порошенко получил наибольшее количество депутатов. А потом прошел еще год. И вот недавно, 26 октября прошлого да, года, нет, нет. состоялись местные выборы. И блок Петра Порошенко получил опять больше всего депутатов, где-то 19 тысяч. То кто за них голосовал? Но я не голосовал, моя семья не голосовала. Кто же за них голосовал? Не было массовой фальсификации, я утверждаю, неправда, кто говорит, что фальсификация, они себе сами насчитали. Нет, не так. Люди шли голосовали. Кто-то из страха, кто-то из-за того, что зависит через субсидию, кто-то просто не думая, кто-то продал свой голос депутату-мажоритарщику. Значит, тогда, если вы голосовали и избрали команду Петра Алексеевича править, тогда поддерживайте ее, или, если надо, критикуйте ее, но не говорите, что она злочинно на второй день. Чего же это за нее голосовали? Вот должен человек почувствовать свою ответственность. ответственность. До тех пор, пока этого не будет, можно сколько угодно предлагать пути, как эффективнее использовать бюджет, как сделать так, чтобы солдаты не гибли, а мы получали победы, как бороться с коррупцией. Мы сейчас можем с вами детально по всему пройтись и не раз это делали. И это работает во всех странах и сработает у нас. Но вот как людей, знающих и могущих поднять туда, я просто не знаю. Потому То есть что вот этих социальных лифтов мы так и не создали в нашем... Частично случае. создали, но они созданы по таким, знаете, технологическим причинам. Посмотрите, в парламент попало человек 50, вот тех, кого называют «новые обличия. Журналисты из общественного сектора. Почему они туда попали? Потому что нужно было вот тех, э, скажем так, уже э, набрыдлые обличья, как-то их чем-то разбавит. И блок Порошенко, и Народный фронт, и все остальные повключали в пятерки вот этих людей, пустили их даже вперед, чтобы показать, что мы новые, мы интересные. Кстати, эти люди, они там не приживаются, они выходят с этих фракций, они бузят, они не могут смириться с тем, что старшие товарищи их постоянно обходят, садятся на потоки, делят, а они как бы ими прикрываются. Иначе говоря, войдя туда, это еще не факт. Это что ты малая часть, влиять. нужно прийти, понимать, как работает механизм и э, группироваться, они начинают это делать. Хотя уже год уже прошел. Но так, чтобы обновить весь парламент, это не сделаешь по случаю. Вот мы с вами говорим, допустим, нас слышат сотни тысяч человек, которые делают для себя выводы. Для того, чтобы во время избирательной кампании, когда такая жесткая идет, кандидаты в президенты, например, идут, физически встретиться с людьми, по городам, по селам, можно за время кампании встретить десятки тысяч, глаза в глаза. Можно честно поговорить. А голосуют десятки миллионов. Поэтому ключевой становится ящик ящик центральный телеканал. Кому он принадлежит? Те же самые Ахметов, Коломойский, Порошенко, Пинчук, Фирташ. Эти люди заинтересованы в том, чтобы была монополия, чтобы он был один в своей сфере. Он тогда диктует цены, он тогда диктует условия, и он тогда хочет иметь и своего министра, и чтобы была у него своя фракция и так далее. Вот пока бизнес не поймет, прежде всего, что для него выгоднее стабильная, Позитивная ситуация, когда в страну вкладывает, когда страна стоит. Потому что сейчас, если вы оцените собственность миллиардеров, она крайне низка. Потому что никто не купит в стране, которая воюет, в которой гривна нестабильна, в которой люди имеют оружие, которое время от времени взрывается и так далее. Так вот, если была стабильная страна, включить социальные лифты, и пришли нормальные люди, которые просто будут делать для страны, не для Фирташа, не для Ахметова, не для Порошенко или Коломойского, то капитализация или стоимость собственности всего бизнеса, включая олигархического, поднялась бы, я утверждаю, минимум 10 раз. Без дополнительных вложений денег, только потому, что она начала стоить. Но мы же понимаем, у кого-то есть квартира, он помнит, сколько она стоила, например, там, в 2007 году, когда все-таки был рост экономики. Это была одна сумма. И сейчас попробуй продать. Это как на базаре всегда. Купить дорого, продать дешево. Так вот, нам всем важна стабильность с точки зрения политической ситуации и позитивный экономический рост. Но эта команда уже этого не обеспечит, это уже видно. Она дает позитивный рост доходов для себя и для того галиархата, который связан с сферой газ, нефть, там, авиаперевозки и все прочее. В этом смысле они не поменялись ничем. То же самое было про Януковича. Но вот а, существуют же государства, существуют примеры, в которых э, парламентские перевыборы являются вполне нормальным, можно сказать, рутинным процессом и никакой катастрофы. Вы меня у в этом убеждаете? У нас как только что, так сразу кризис. Не, ну так это у нас же, посмотрите, ну назовите мне хоть одну страну, европейскую, да даже не европейскую, наверное, африканскую, любую другую, где один человек, премьер-министр Арсений Яценюк, вот лег Поперек дороги под названием Украина, как лежащий полицейский, и никто не может его объехать. И он шантажирует открыто, выходит в эфир и говорит: если меня снимут, а теперь поднял ставки, если любого из членов его кабинета хоть одного снимут, все, он уходит из песочницы, забирает свои игрушки вместе с фронтом и типа вперед, давайте на выборы. И этим шантажирует Порошенко. И на самом деле шантажирует всю страну. А как должен был бы поступить ответственный политик, у которого рейтинг упал до нуля, который не провел ни одной реформы, отставки которого хотят более 70% граждан и вокруг которого еще друзья погрязли в коррупционных скандалах. Он должен сам уйти в отставку. Так поступают все. Выборы – та же самая история. Кто-то рассказывает, что выборы – это будет катастрофа. Да никакой катастрофы. Если сейчас стартуют выборы, два месяца, Правительство продолжает в статусе ИО, исполняющих обязанности. Те же самые, пускай будут, просто под контролем. Через время собрались новые, формирует другое правительство. Кто-то скажет, дорого, допустим, там 2 миллиарда на выборы, да они не каждую неделю воруют больше. Поэтому со всех сторон включить это решето, которое опускает в осадок тех, которые себя дискредитировали, все-таки появляются новые люди. Я за то, чтобы проводить выборы. На самом деле, чем чаще, тем лучше. В этот момент, по всей вероятности, будет приходить и осознание населения, которое приходит Люди будут на понимать, и осознание бизнеса. Бизнес, извините, зашугается опять, новые деньги кидать на выборы. Он начнет думать, да давайте изберем тех, кто будет нормально работать, кого не будет кричать «ганьба» на следующий день, и который не будет обваливать всю страну. Даже такой защитный механизм хотя бы через жадность тратить свои деньги на выборы, включится у бизнеса. И люди, в конце концов, осознают, ну сколько же можно уже. Ой, мы можем продолжать еще очень долго. К сожалению, время в эфире у нас закончилось. Анатолий Степанович, но мы оптимисты. Я уверен, что страна вырулит на нормальный путь развития. Хотелось бы, чтобы это было раньше. И мы к этому предлагаем с вами усилия. И мы хотим увидеть нормальную, процветающую Украину. Ну точно, чтобы не, как это, жаль, только жить в эту пору прекрасно, не придется мне и тебе. Когда я слышал, при Советском Союзе еще что поколение будет жить при коммунизме, я говорил, почему не наши? Потому что, они достойны? Я хочу еще пожить. Вы хотите? А не Конечно. только там следующие. Потом поживем. И вот так мы вырулили на вполне оптимистичной ноте. Я благодарю Анатолия Степановича за участие в нашем эфире. До новых встреч. Всего доброго.